и дорогие наши ветераны. Конечно, сегодня и праздник одновременно, но и в то же время есть у нас небольшая грусть. Это всегда праздник омрачен определенными событиями, определенными воспоминаниями. Как казалось бы, 28 лет уже прошло. Мы знаем, что было принято это волевое решение. Наши земляки начали возвращаться в свои дома. Но мы также знаем, что и не все вернулись. И 28 наших земляков, которые не приехали в свои родные дома. Каждая семья Мариупольца ощутила боль утраты. Говорят, что время лечит. Но мы понимаем, что время только налаживает бинты Конечно. на раны. Остаются рубцы, остается боль в душе, остается боль утраты. К сожалению, я хочу сказать, что в моей семье тоже был ветеран, которого тоже я в свое время потерял, который, с счастью, наверное, не увидел те трагические события, которые захлестнули сегодня нашу страну Украину. Мы, к сожалению, с вами видим, и мне отчасти больно и грустно, то, что мы не учимся на тех ошибках, которые совершают и политики, которые принимают преступные решения. И, к сожалению, вам, дорогие ветераны, приходится еще раз окунаться и видеть эту боль войны. И сегодня также наши украинские семьи видят и боль утраты. И нам, конечно, грустно на это все смотреть, больно на это все смотреть, больно смотреть на то, что это все происходит на территории нашей страны Украины. К сожалению, за этой бедой пришла и беда экономическая, которая очень больно ударила по тем людям, которые вчера еще были дороги для нашей страны, которые совершали подвиг, совершали доблесть, показывая отвагу, где-то подвиг, ценой своей жизни, ценой утраты, прошли этот сложный путь. Мы понимаем, что сегодня те обещания, которые были даны государством, не все выполняются. Мы, конечно, как город не стоим в стороне и максимально стараемся сделать, что в наших силах. И вы знаете, вот то решение, которое было отчасти, где-то спе спекулятивно, что закрывается госпиталь, мы его не закрывали, закрывали и не будем закрывать. То есть он работает сегодня и будет работать в будущем. И сегодня это, ну скажем так, изюминка нашего города. И я вам обещаю, что мы этим будем гордиться и в будущем. И мы будем делать максимально, что от нас зависит, чтобы там были и комфортные условия, чтобы это лечебное учреждение было максимум обеспечено медикаментами, и, соответственно, всегда там было вкусное горячее питание. Мы, конечно же, понимаем, какие сегодня трудности падают на плечи всей страны под названием Украина, в том числе и коммунальные платежи. Поэтому то, что сегодня в наших силах, подчеркиваю, мы максимально тоже стараемся делать и компенсируем часть затрат, связанных с коммунальными платежами. Сказать, что этого достаточно, наверное, недостаточно. Хотелось бы, конечно, большего. Мы, я хочу сказать, и вместе с вами и в этом направлении будем работать. Насколько будет сегодня позволять наши возможности, бюджетные возможности нашего города, вы всегда можете рассчитывать на нашу помощь и на нашу поддержку. Но хочется в этот день вам, конечно же, пожелать, чтобы вы не падали духом, всегда были здоровы, смотрели твердо завтрашний день. И очень хочется всем нам пожелать, конечно же, скорейшего восстановления мира. И чтобы мы с вами, а самое главное наши дети, никогда не видели эту боль утра. Поэтому с праздником вас! Спасибо. Спасибо. Два слова. Ну, да, пожалуйста. Ну, во-первых, хотелось бы... Это масло, это, вот, это, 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 это что Поблагодарить что родителей за то, что несмотря на то, что так言う, сменилась власть в нашем городе, отношения нами оставались. В принципе, такое как было, но ну, возможно даже и улучшится. И особая, конечно, благодарность за специальное отделение. Почему? Потому что была очень большая тревога, были ну, провокации, не без этого, со стороны некоторых людей. Но тем не менее, по крайней мере, в нашей среде мы, я объяснял, мы понимали, для чего это делается. И, что в итоге это все-таки это будет лучше для города. Почему? Потому что у нас станет областная клиника, а госпитальное отделение сохранилось. И я думаю, те, которые уже там находятся, они довольны. И отношениями. И условиями, и условиями. Поэтому как бы, надеемся на то, что и в дальнейшем наши отношения будут такими теплыми и Даже не взаимоблагодарными. Но тем не менее, родители, может быть, зададут вопросы, которые они хотят. Конечно. Хотелось бы немножко со своей стороны заострить на том, что мы, я уже восьмой год председатель, мы постоянно бьемся с вопросом перевозки ветеранов. Но если в городском транспорте еще как бы, который внутри города ездит, как бы куда бедно, и Василий Иванович, я ему объяснял, он понимает. В основном вопрос решен, хотя бывают некоторые эксцессы. То вот э, с теми перевозчиками, которые, допустим, ездят в Ялту, Литина, да ну, там хорошо. большая проблема. Там перевозчики, где были, Каплан и Нет. еще один товарищ, они там создали своей воли талончик на 6 поездок в месяц. И от этого отступать никуда не, не хотят и не собираются. Ну, вопрос, в принципе, неправильный, почему по, по закону наши люди должны туда ездить бесплатно или за По закону у нас много что должно быть, но, к сожалению, не все законы работают. Я расширю, чтобы все наши уважаемые ветераны все понимали, что сегодня такое закон. Вот давайте посмотрим сегодня на бесплатный проезд в городе Мариуполь. Что такое бесплатный проезд в 2015 году? Бесплатный проезд в 2015 году это затраты в объеме 85 миллионов, из которых 56 миллионов были компенсированы государством в виде субвенций, которые пришли в город Мариуполь, а 30 миллионов заплатил муниципалитет. То есть затраты были покрыты. Что такое льготный, бесплатный, подчеркиваю, проезд для 170 ветеранов в 2016 году? 170 тысяч. Что такое? Это 100 миллионов затрат коммунального предприятия в Мариупольское трамвайно-троллейбусное управление. Сколько было покрыто государством? Ноль. Что такое бесплатный планируемый проезд в 2017 году этих же 170 тысяч наших ветеранов? 130 миллионов. И с каждым годом мы растем. Поэтому это большая проблема, которую, к сожалению, сегодня не в силах решить город. Но я твердо нацелен на то, что мы должны развивать коммунальный транспорт в городе. Почему? Потому что только коммунальным транспортом, подчеркиваю, мы можем создать здоровую конкуренцию частным перевозкам, тем маршруткам. По-другому не получится. Поэтому это сложный путь, но мы на этот путь уже стали и с этого пути не свернем. Вчера мы буквально запустили 15 комфортабельных автобусов, которые связали восточную часть нашего города с западной частью нашего города. Это самый длинный маршрут в нашем городе длиной более 20 километров. Где наши, дорогие и уважаемые ветераны, всегда проедут бесплатно, всегда к ним будет обходительное и уважительное отношение, и никто не попросит их выйти с этих автобусов. Вот единственный сегодня выход в создавшейся ситуации. К сожалению, нет компенсации. Я думаю, в будущем, я вот честно, всегда обещал честно говорить и говорю честно. В будущем, возможно, вот то, что сегодня льготой прописано, и государство должно компенсировать городу, компенсировать частным перевозкам. Я думаю, эта льгота отменится, и мы будем с вами принимать совместное решение, как мы будем жить дальше. А дальше будет категорирование, кто ездит бесплатно, кто ездит платно, кто может заплатить, кто не может заплатить или, возможно, будет количество каких-то поездок, будет монетизация льгот. Я подчеркиваю, что я настаивал на том и буду настаивать дальше, что государство должно выполнять свои прямые обязанности. Если бы оно это делало, то прямой сегодня выход создавшей ситуации – это монетизация тех льгот, которые предусмотрены действующим законодательством. То есть они должны приходить вам на расчетный счет отдельной статьей в каком-то объеме, и вы должны принимать решение поехать на этом транспорте, то есть на коммунальном, на частном, да неважно на каком, или вообще никуда не поехать, а потратить деньги на приобретение какого-то необходимого пакета продуктов. Но, к сожалению, нет сейчас твердого в этом направлении решения. Весь 16-й год мы прожили. Мы требовали, чтобы это решение все-таки наступило и вступило в силу. Но, к сожалению, оно так и не наступило и не вступилось. Поэтому в этом году мы продолжим настаивать. Но, тем не менее, невзирая на эти трудности, сегодня городской бюджет несет затраты в объеме 130 миллионов рублей. И наши уважаемые ветераны на коммунальном, подчеркиваю, транспорте, который мы в этом году еще дополнительно будем приобретать. Вот вчера буквально состоялся тендер, и мы уже вскрыли конверты, и понимаем, что победил достойный подрядчик, и мы получим в город Мариуполь еще 6 новых троллейбусов компании МАЗ, и я надеюсь, где-то ближе к весне они уже выйдут на улицы нашего города. Мы получили 10 комфортных троллейбусов из Праги, Сейчас они приводятся в такой в хороший, надлежащий вид, и они поедут по рельсам нашего города. В этом году мы также еще запланировали приобретение 10 троллейбусов, еще 20 трамваев и еще 12 автобусов. То есть я твердо, подчеркиваю, твердо а -а -а. нацелен на то, что создать здоровую конкуренцию частному перевозчику исключительно коммунальным транспортом. Вот он от Великобритании на хотелось бы вернуться опять к госпитальному отделению. В вот. свое время было принято очень, на мой взгляд, разумное решение, когда после создания центрального СНАПа у нас планируется в городе создать левобережный Я думаю, что нечто по этому же типу должно быть создано в отделение на левом берегу. Тут в силу многих, наш город как-то все равно вот, разрезан. Вот такое вот предложение у нас, когда ставилась, подумала о решении этого вопроса возможно Таким образом, решается. Хорошо, нет возражения абсолютно. И второй вопрос. Не согласен. В свое время мы неоднократно обращались к руководителю сказать, города предыдущего Созова. Ну и вот немножко авторитарный стиль или командный. В общем-то, это неплохо, где вначале оно хорошо, и тем не менее. Вопрос ставился нами о том, чтобы у городского головы, кроме его заместителей, которые выполняют функции прямые вами делегированные, были еще, мы так думали, два помощника, не патронажа помощника, а помощника по специальностям. Один по делам ветеранов, на нештатной основе. И второй, например, по делам детства и материнства. Если по детству и материнству у вас еще и профильные другие так сказать, специалисты, которые занимаются, то по делам ветеранов у нас только разрез такой, ну как бы гуманитарный, что не совсем так сказать, соответствует. Вот наша просьба рассмотреть этот вопрос. Может быть, вы найдете возможность каким таким образом так сказать, немножко так сказать, помочь вам, чтобы еще одна голова светлая помогала вам так сказать, думать в этом направлении. никакого принципиального возражения. Хорошие правые привыкли. Так, родители, кто вопросы собирались задавать? <связь> не стесняйтесь <не> задавать. Специалисты присутствуют. <связь> Александр Ильич, ну знаете, какие вопросы? Я хочу от имени своей организации, Приморской районная организации ветеранов, воинов, аганцев и интернационалистов поблагодарить своего руководителя Петрова Владимира Владиславовича. Он всегда оказывает нам помощь, нашим организациям общественным. Но есть у нас такие общественные организации, как просто общественные, без ни инвалидности, ни это, а есть общество. им нужен евроремонт и делать и все остальное, понимаете? Но это что же, нельзя? Владимир Владиславович? Вы слышали? У нас вот эти общественные, которые вселились к нам туда, им евроремонт и все остальное Вы нам всегда помогаете во всем. Им не нужно помогать. Сидят, ничего не делают. Я говорю, покажите план работы. Нету плана работы. Нету ничего. Не ходят ни по больным, ни по здоровым, ни по каким. Понимаете? А вы нам всегда помогаете. Спасибо вам большое. Мы, да, вы все, все Аганцам, всегда нам помогаете армейцы интернационалистам всегда а кенохлебники я не понимаю их да, столько да, много да, короче, подождите очень много что касается родителей у нас двое родителей которые в приморской в районе в нашем приморском районе и счетчики бесплатные водяные вставляются он Оля Павловна может сказать и большое внимание уделяется со стороны приморской администрации спасибо вам большое коллектив очень добрый коллектив отзывчивый когда не придешь какой отдел всегда спасибо я хочу сказать что у нас сегодня достойные представители городского головы в каждом районе я вот, это мои правые руки в четырех районах я горшусь каждым из них и они действительно сегодня те люди которых я видел вот я увидел кто должен быть на этом месте должны быть первые те люди которые любят свою работу второе это те люди которые любят людей в первую очередь вот, и у них это все сегодня получается. Они сегодня закрывают много вопросов, потому что городской голова, он не может добежать и достучаться до каждого. Чем больше будет единомышленников, чем больше будет неравнодушных людей, тем, соответственно, больше мы сможем решить проблем наших горожан. И я сегодня рад, что в нашей команде вот достойные представители достойный, достойный. городского головы в каждом районе хочу. Достойный, еще нужно. А вот, вот как раз задача сегодня наших районов поработать над тем, чтобы точно так же, уже как паутинками, появились в каждом микрорайоне достойные представители в лице КСМ. Да, потому что там сборная цена. То есть есть да, там люди, еще над чем поработать? А кто является представителем уже в своем районе? вот наш. Мирошниченко Дмитрий Николаевич, это новая глава центрального района. Уже Мирошниченко. Война. Сегодня, к сожалению, и вчера случился у него там определенный случай со здоровьем. И он не может лично присутствовать, но, поверьте мне, это достойный представитель. Можно, если что, к нему обращаться. Это самый отзывчивый человек в центральном районе. Спасибо. Ну, вначале же можно представитель уже районе. Я поэтому говорю, что Попробуй, не прыгать. Не всегда городской голова действительно да. доступна. Это правда. Но есть а сегодня патриот. те достойные представители городского головы в каждом районе, к которым можно обращаться. Вы должны это делать. Не стесняться. Нет, ну вначале можно обратиться к председателю жертвной организации, ветеранов, а потом уже дальше он выйдет с предложением к, к районному району. власти да. должна работать. Да. да. А то да. да, дайте Мама... мне адрес и размер обуви, я пойду к нему. Мама сидит, стесняется, значит вопрос я задавали такой. Возможно ли мы установка счетчика вот именно на тарелку хотя ну, бы возможно. по программе 50 на 50 конечно возможно мы это рассмотрим Считаем, ну, мы же, мы это давайте мы еще посчитаем не, решение. Решение. не так а что решение это уже это принято Базовое. я понимаю Синя Константина запишет, мы это обращение подготовим. обращения обращение. Решение принято. Спасибо. Ну, время поджимает, поэтому... Да, спасибо вам еще раз с праздником. Главное, силы духа и здоровья. Спасибо вашей команде, молодежи, выборы. Спасибо